Эта история произошла с бабушкой по имени Светлана Георгиевна. Она жила в небольшой деревушке на севере России и была одна, так как ее муж умер 7 лет назад. У них не было детей, и бабушка Светлана привыкла к тихой и спокойной жизни. Она проводила дни, занимаясь хозяйством, пекла пироги и угощала соседей, поддерживая дружеские отношения со всеми жителями деревни. Но однажды ее судьба резко изменилась. Одним солнечным днем Светлана решила прогуляться по полям, наслаждаясь свежим воздухом и красотой природы. Пройдя несколько километров, она заметила на далеком стоге сена фигуру человека. Возле него была видна пустая бутылка водки, и бабушка сразу поняла, что человек попал в беду. Не раздумывая, Светлана подошла к незнакомцу. Он лежал без сознания, его лицо было бледным, а дыхание неровным. Бабушка попыталась его разбудить, но ничего не получилось. Сердце Светланы сжалось от тревоги. Она сразу же поняла, что нужно вызывать помощь. Бабушка быстро вернулась домой и набрала номер скорой помощи. Она описала ситуацию и местоположение мужчины, после чего с нетерпением ожидала приезда медицинской бригады. Через 20 минут машина скорой помощи подъехала к дому бабушки. С сумками и аппаратурой медики подошли к незнакомцу. Они провели необходимые медицинские процедуры и нежно уложили его на носилки. Светлана с тревогой следила за всем происходящим. Несмотря на свои скромные годы, она была полна сил и решимости помочь. Машина скорой помощи отправилась в больницу, а Светлана с надеждой в сердце сопровождала их взглядом, пока они не скрылись из виду. Она молилась о том, чтобы незнакомец пришел в себя и оказался в безопасности. Дни проходили, и каждый день Светлана приходила в больницу, чтобы узнать о состоянии незнакомца. Ее сердце билось с тревогой, и она желала, чтобы он поборол свою болезнь и вернулся к нормальной жизни. Наконец, настал тот день, когда Светлана услышала заветные слова врача о том, что незнакомец пришел в себя. Ее сердце наполнилось радостью и благодарностью. Она поспешила к палате, чтобы увидеть человека, которого спасла. Войдя в палату, она увидела благодарные глаза мужчины, чью жизнь она спасла. Незнакомец подошел к ней и с огромным волнением в голосе произнес: «Бабушка Светлана, я не смогу вас достаточно поблагодарить за спасение моей жизни. Я не знаю, как я оказался на том стоге сена и что со мной случилось, но благодаря вашей отзывчивости и вызову скорой помощи я снова жив». Светлана тронулась до глубины души. Она улыбнулась и ответила: «Молодой человек, рада, что вам стало лучше. Я всего лишь сделала то, что должна была сделать, помогла в беде. Желаю вам крепкого здоровья и счастья на вашем дальнейшем пути». Незнакомец поклонился ей и выразил благодарность за ее доброту и милосердие. Они провели некоторое время в беседе, делая выводы о том, как встречи с важными людьми могут изменить нашу жизнь. С этого дня Светлана и незнакомец стали друзьями. Бабушка продолжала заботиться о своих соседях и помогать тем, кто нуждался в ее поддержке. Она поняла, что каждое доброе дело оставляет след в сердцах людей и делает мир лучше. История Светланы Георгиевны и незнакомца стала легендарной в деревне. Она вдохновляла молодых и старых на помощь ближним, показывая, что доброта и отзывчивость всегда находят отклик в сердцах людей. Бабушка Светлана оставила свой след в истории маленькой деревни, став примером для всех. Ее история стала символом того, что одно доброе дело способно изменить жизнь и принести счастье не только другим, но и самим себе. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.